2000, 2003 года я первый раз, потом второй раз, 2004 года обратилась на ВОК по поводу выселения села Ерестовки. Мне ответ пришел, что выселять пока никто, никому не будут. Вот, вот я начала воевать. Я пережила это все. Пережила все, но добилась своего. В 2003 года я начала писать, обращаться во все инстанции. И только выселилась в 2023. Скажите, пожалуйста, как вам помогал нардеп Мовчан? Боже мой, да это бандит из бандитов. Вот это Мовчан, он... Он никто, он, он встречался такой культурный, вежливый, а чтобы он помог в чем-то, он ну, просто выкручивается вот тут вот, чтобы быть при власти и все. Не знаю, мне не нравится Мовчан вообще, он хитрый такой, Скажіть, представте, як вас. Надія Федорівна, ви ага, і Я... і також мешкаєте. Ми... Да. Також... Я йому глаза мовчану сказала. При всіх людей було тоді багато, сказала не продайся. Він ще молодий, був він заулибався, нічого не сказав, а він продання шкура.